Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер, дорогие товарищи. 18:53, город Санкт-Петербург. Не думайте, что я сегодня так вот упорно работал. Производство работает, хотя тут и замы мои были на работе, которые связаны с производством, но я больше дел занимался такой камеральной работой. Барахло свое разбирал, завалы на столе. Когда никого нет и когда никто тебя не дергает, очень хорошо можно провести с этим время. Нельзя сказать, что я все разобрал, но так или иначе я неплохо расчистился. 2 большие пачки бумаг выкинул в мусор, которые не нужны, которые перебрал, которые расписал. Вот. Ну, а что нормальный мужик-то может делать? Ехать бухать, что ли? Друзья у меня есть, которые побухивают. Я говорю, ну что ж вы, говорю, бухаете-то? Не бухайте, говорю. Не для этого праздники сделаны. Отдохните, погуляйте. Так, ну а мы с вами, не знаю сейчас куда. Сейчас где-то тут моя кастрюленция придет мне навстречу. Я ей сказал, короче говоря, говорю, иди, я тебя подберу там. А потом засиделся, короче говоря, где-то она тут вот должна сейчас справа идти по улице Ленинского коммунистического союза молодежи. Так, гнать не будем, а то можно ее пропустить. Тут вот жители молодцы какие. Видите, высаживают цветочки, газоны копали себе. Молодцы. Правильное решение. Так, а вот моя кастрюленция. Нервничай. Влезешь? Что за неуважение полнейшее? То есть? Ну, то есть. Ну, в каком плане? В таком. Во сколько договаривались? Ну, я засиделся, ты же знаешь. Я бы до утра мог сидеть. Кто бы сомневался? Я на столе хоть разобрал чуть-чуть. Так, мы в эфире, поэтому... Да я вижу. Держи язык за зубами. Ой, ты бы... Я. Чего я? Я святой. Да. Я. Работа, дом, дом, работа. Да. Знаем мы вашу дом и работу. Так, куда? К цыганам. К цыганам? Я предлагаю в метро. Да ну тебя на метров твоих. А куда? К цыганам? Ну, нет, подожди, к цыганам. Тогда я поехал домой. Потому что уже 19:00, а я должен вовремя лечь спать. Вовремя лечь спать. Типа ты святой, поэтому... Конечно, конечно. Товарищи зрители знают, они даже по голосу моему, по тембру, по моей жизненной позиции, они прекрасно понимают, Да, дом, работа, что я работа, самый дом. святой человек в этом городе. Да, святоша такой. Ты это хоть бы Я матом не ругаюсь, не курю, приоткрыл эту, как при её них зовут? не пью. Много. Ну и чего тут? Ну налево-то можешь повернуть? А зачем налево? По набережной почесали в метро. Ты что, этими бурами То есть ты все-таки согласилась в метро ехать? Ну, хорошо, хорошо. Что, я одна все буду таскать, что ли? Представляете, вот сейчас поедем метром, закупимся к Пасхе, закупим килограмм 15 я еды притащу домой. И вот это все... Некоторые сожрут. Нет, я не буду. Я не буду. Я не. Не понравился тебе? Не понравился, он слишком гонит. Он, по мне, местный. Я не Встань обратил. в левый ряд, не мешай народу выруливать. Я не обратил отсюда. внимания. Так никто не выруливает, ты видишь. Вообще не. Ой, ну там такая бабулечка сидит, там, понимаешь, там по прямой. Да, Ты в
бедный. Может, там преступник едет. Хонда. Давайте посмотрим. Если где-то что-то прозвучит, не, я не буду гнать, потому что Нет, дальше тут, уже тут камеры сплошные. тут уже уходит как бы за грань разумного. Концерт какой-то в Авроре сегодня. Целый табор народа. О, концерт. Я помню, как я с младшей дочерью ходил сюда на этот самый, на тусовку эту, лайки. Я буду блогером. Все, поехали после этого, как она тут побывала, посмотрела на этих каких-то тут миллионников. Поехали, купили штатив. Ты что, куда-то пряталась, что ли? Извините, кое-чем запахло. Так ты в телефон смотришь вместо того, чтобы смотреть под ноги. Так я на паузу ставила эту, как ее зовут? Похоже туда. Ну что ты? Вылезай, Сиди. смотри. Там вон мокрая лужа, иди там. Сиди, говорю, и не уезжай никуда. Покажи мне ноги снизу. Покажи мне ноги снизу. Все стерильно. А откуда такое, интересно, махнуло таким Может быть, с улицы. явным? Махнуло-то конкретно, вот Ну, свежаком. свежаком это вот когда ты останавливаешься около люка канализационного, где вентиляционная решетка сверху. Так, ну и чего? Нам теперь тут... Что, я вот тут у тебя ключи не оставляла? Ладно, надо будет потом проверить. Ой, господи. Куда ты летишь? Ну, втискиваюсь, понимаешь? Втискиваюсь. Иначе никак. Тискун какой. Втискивается. Я подтискать сам не свой, ты же знаешь. Ух ты, боже мой. Что, на голове гнездо? Ну да. Сегодня на голове невозможно, чтобы была идеальная прическа, потому что сегодня ветер такой. А погодка-то визуально шикарная. Визуально шикарная. Да, ну вот, И слушайте, я не холодно. сказал, да, 12 градусов, 12-13, вот так вот. Не прям. холодно, но очень сильный ветер, но при этом он не холодный. Ну, то есть, как бы погулять нормально. Это вот явный признак крашеного автомобиля впереди, видите? Вот когда вам страховая предлагает взять все перекрасить, не красьте, лучше подправьте то, что есть. Пусть лучше зашпаклюют, выровняют, чем перекрашивают. Потому что привезут новое, грунт. Все думают, что можно красить на тот грунт, который на этих самых, на новых там дверях, крыльях и прочих элементах автомобиля. Да черта с два, это грунт транспортировочный, для того, чтобы ржавчиной все не шло. Этот грунт надо полностью смыть, полностью. Можно сказать, что я сегодня прошла 10 километров. Ну, молодец. Шикарные погоды. Шикарная, шикарная. Так, настройки записи.
когда-то построили эту Ушаковскую развязку. Так, все вздохнули с облегчением, как хорошо. Раньше же был светофор. Все стояло в пробках тут. А теперь мы сидим и говорим, а неплохо было бы, чтобы у нее было по 3 полосы в каждую сторону. Ну что, тут свернем? Ну да. Пойдем направо. Справа. Кто у нас справа? Справа у нас агрессивные политические силы. Кстати, ну-ка, откомментируйте-ка мне, откуда это пошло. Левые, правые. Эх. Так, Что случилось? где переезд? А, вот он тут. Слушай, да у меня что-то вдруг заклинило, что я проехал его. Я еду, задумался о своих каких-то. И заклинило меня в голове. Кстати, как-то вот этот маршрут сюда, вот в сторону Комендантского, стал таким вот без долгого стояния в очереди, да? А мы все попадаем хорошо. Я, если честно, вот что на этот переезд, что там у Черной старой деревни. Нет, мы там не ездим, не ездим, но да. я изредка, бывает, там езжу. Случается, но я вот здесь вообще я уже забыл, когда я стоял. То есть вот честно, там за последние 2-3 года. Так, ну что, начали ремонт дорог. Отфрезеровали. Ну, приоритет, где вначале делать, где потом делать, это, конечно, не моя. Каждый кулик свое болото хвалит. Я бы
тоже начал говорить, что надо не здесь сначала, надо в другом месте сначала. Ну, надо вообще делать. Да, дорогая. Давай чуть-чуть попозже, можно? Ага. Who is this? Я тебе всегда... Рыба. Рыба. Да. У тебя все дорогие. Дочь звонит, да, дорогая. Подруга звонит, да, дорогая. Нет у меня такой кнопочки. Какой? Где нет такой кнопочки? Я пытаюсь геотрекер сделать так, чтобы он меня не терял. Залезла уже в потроха. В энергопотребление. Это не энергопотребление. Это энергопотребление. Блин, Петь, я полезла. Хорошо, все. У меня кнопочки тут такой нету. Значит, просто у тебя старенький телефон. Ему, кстати, много лет уже. Ну, в Сочах мы были с тобой, ты мне его притащил. Ну, в Сочах мы были несколько раз. Это был какой год? 19-й? По-моему, Ну, да. 19-й. Наверное. Ну, вот 19-й. Значит, этим летом ему исполняется 5 лет. И что? Я знаю, что он хороший. Вот и все. Просто лежит красный, тоже сяомевский. Петь. Могу дать тебе его. Можно... Вот я, смотри, самое сложное, это на него переехать. Вот я не хочу вот этот вот делать, понимаешь? Да, не это хочу. очень тяжело. Вот. Согласен. Но когда-то надо переезжать. Вот когда этот помрет, я его где-нибудь утоплю, разобью в мясо. Или там Тогда что-нибудь. рядом не будет свободного телефона, и я тебе не дам. Не переживай, я Куплю возьму кнопочный. Вот и все. У меня да. есть красненький кнопочный. Ничего страшного. Не Nokia, нет, там 3310, которая вот У меня эта с Ленкин кнопкой. красный есть. О, и у тебя не будет WhatsApp, ты не будешь сидеть переписываться, у тебя не будет ВКонтакте. Да, особенно когда ты Боже. что-нибудь попросишь. Да мне не надо ничего вообще. Ничего не надо. Ничего не надо. Так, ну ты что, сюда нет? Я вот за Дарамонтом поеду. За бегемот. Так же, как он. Один бегемот и второй бегемот поехали. Да. Тирамонтер. Тирамонт X 380 TSI. Я не знаю, что такое TSI, я не знаю, что такое 380. Ну и что, хоть... А можно вообще хотя бы Да я не понимаю, мяу понимаешь? сказать? Вроде бы на BMW должен лететь быстрый, как ветер. Резкий такой, просто. Мяу, мяу. А он едет, как вялая амеба. Все сказал? Я не все сказал еще. Зрители должны понимать. Я не очень люблю вялых водителей на дороге. Невнимательных не люблю. Неуважающих не люблю. Других. Про меня они могут говорить все, что угодно. Но вот с уважением относись. Двигай поршнями. Так. О, вот когда вот эту вот дорогу, друзья мои, сделать? Вот это вот лучшая дорога в городе. Лучшая дорога. Комендантский проспект. Это начало Комендантского проспекта. Просто обалдеть. Обалдеть, какая дорога, а. Шикарно. Ау. Ау. Все, пошло все лесом. О, есть. Где? И Есть для инвалидов, да? Есть для инвалидов. Вот. Нет, зачем? Вот это вот. Это вот Фига, вот просто. щемится сюда. Где щемиться-то сюда? Это просто святое инвалидское место. Бум. Все.
Что еще может быть круче, чем... Где этот чертов инвалид, да? Да, все, друзья мои. Всем удачи. Потом еще прокатимся.